Сегодня съехалась футбольная семья со всей области, представители футбольных команд, арбитры, для того, чтобы обсудить сезон 2015. Сегодня мы обсудили позицию по Кубку области, он называется в этом году, как и в прошлом году, Кубок Небесной Сотни. 31 числа будет жеребелка, а 4 апреля старт. Будет дан старт. Значит, на сегодняшний день подало 20, 20 команд для участия в Кубке Небесной Сотни. Почему в этом году так раньше мы начинаем? Потому что вы видите тепло, стадионы высыхают, и это дает нам возможность пораньше начать Кубок, кубок области. Точно так же будет и проводиться в этом году чемпионат области. Он будет поделен на высшую лигу. И первую лигу. От 8 до 10 команд будет в высшей лиге и от 10 до 12 команд будет в первой лиге. Также у нас 24 апреля стартует шкиряный мяч, кубок кока-колы, ну около 100 команд у нас. 6 марта 2015 года состоялся не очередной конгресс, 17 по счету, по выборам президента Федерации футбола Украины и исполнительных органов. Так? Значит, три представителя было. Вот э, от Житомирщины. Это Малиновский Олег, э, Кацюбка, это я и Гордичук Василий Васильевич, Новгород Волынский. Вот такие мы э, получили запросы, не красивые. Вот. Делегаты избрали меня главой счетной комиссии. вы знаете, что впервые в истории Федерации футбола голосование было закрытым. Это Настоян один из кандидатов Коломойский Игорь Валерьевич. Значит, делегаты отдали голоса за Грисье, Ярослав Гризьо, 7 голосов, за Игоря Коломойского восемь голосов и за Павелка. 122 голоса. Членами исполкома Федерации футбола Украины также будет представлен Житомирщина э, в моем лице. Теперь э, по поводу стадионов. Тут нужно разделить. Есть стадионы областного подпорядкования. Это э, стадион, э, стадион Полесье, центральный стадион на бульваре. И второй стадион, это э, стадион Спартак. Это тоже областного предпорядкования. То есть их финансируют депутаты областного совета. Буквально недавно на днях состоялась бюджетная комиссия. И на этой бюджетной комиссии депутаты приняли решение, чтобы доделать западную трибуну. То есть уложить туда гидроизоляцию и сидение для болельщиков. Вы знаете, что туда были вложены огромные деньги в 2013 году отремонтировали манеж, подсобные помещения, и оно вот затекало и разрушалось. Ну, наконец-то депутаты приняли такое решение. Положительное. Это первое. Но 19 марта, естественно, они должны утвердить это решение на сессии. Значит, по программе УФА в каждой области, в каждом регионе должен быть построен стадион. То есть это размеров 106 на 68 с искусственным газоном, с освещениями, с душевыми, с раздевалками и сиденьями для болельщиков. Томская областная федерация футбола, точно так же, как и все федерации, до 20 января должны были подать заявку о том, что, готовы, что мы готовы строить. И до 20 числа депутаты не приняли решение городского совета, где строить. Поэтому Федерация футбола Украины обратилась к президенту. И президент просил губернатора, чтобы он проконтролировал. И до 20 февраля обеспечили землей Житомирскую областную федерацию футбола. И, соответственно, УФА должно было строить. Но опять же, до сих пор этот вопрос не решен. То есть Житомирская областная федерация футбола, она старается донести до депутатов областного уровня, до депутатов городского уровня, что нужно все-таки в конце концов отстроить стадион. И центральный стадион, и раз нам уже сделал подарок УФА такой, то в конце концов покажите место, где они построят стадион для житомирян. Займитесь в конце концов делом. Для собак Деньги нашли, ну, деньги, то есть выделили 1 миллион гривен для покупки коровника, чтобы там эм, содержать собак города Житомира. А, э, а тут делает подарок УФА, они же делают подарок. Они не говорят, что дайте денег. Они говорят, покажите место, где построить этого. Этого не сделали. То есть нонсенс, да? И еще. Обратите внимание, что если, допустим, в Коростане депутаты финансируют и содержат две команды футбольные, то город Житомир ни одной. Во-первых, не имеют команды, во-вторых, не имеют своих стадионов. Не путайте, пожалуйста, стадионы областного предпорядкования, Спартак и э, центральный стадион, со стадионами города Житомира. Их просто нету. Их не хотят видеть, их не хотят создавать, их не хотят финансировать. Плохо это? Конечно же, плохо. Потому что мальчишки, которые занимаются в детских спортивных школах, они хотят дальше заниматься спортом, футболом, дальше расти. У нас такой возможности нет. А, потому что нет стадиона. Б, потому что и команды нету. И финансирования нету. Это единственный город на планете Земля, где нет своего стадиона. И людям говоришь, это же нужно для наших мальчишек и девчонок. Они этого не понимают совершенно другие мысли у них, желания. То есть у них полностью атрофировано желание э, заниматься нашими детьми. И так день за днем покидает наш дом от выборов до выборов. Идут выборы, потом начинают обещать нам, вот мы будем помогать, мы будем развивать спорт, мы будем развивать. И когда выборы заканчиваются, опять ничего не делают. Кошмар один, чудовищный кошмар.